Что сокол нужно для, да, для да. монтажных моментов в клипах с нами Heavy Metal? Да. То есть очень да. много моментов, где ты как бы вот так как щурит нос, немножко вот так, ну как бы агрессия, брутальность, агрессия в клип. То есть много повторяется моментов, что вот из поднобия ты поешь вот так вот нахмурившись, как бы и создается некий такой агрессивный образ клипа. Uh, у нас именно больше позитивности, uh, энергии, молодости, как бы движухи. Вот. То есть можно вставить несколько моментов вот таких. Вот. Но хочется, чтобы были еще какие-то да, моменты, вскинутые волосы. Uh, больше вот этого жеста вверх. Металл, металл. С волосами какие-то жесты. Или описательный вот такой жест рукой. То есть этот жест рукой будет прикольно, подойдет для uh, момента, где... Патриция проводит рукой над толпой. Или даже с тебя смонтировать, где ты говоришь, ты можешь стать на толпу yeah. людей, вот это спеть. То есть я хочу больше yeah. жестов. Yeah. То есть, допустим, сделать вот так в кадр рукой и при этом совместить, yeah. где ты делаешь вот такой жест гладиатору. Yeah. То есть э, уд э, удар гладиатору. То есть попробуй даже какие-то свои удары вспомнить и при пении в образе рокера их использовать. То есть, допустим, делаешь вот такой замах рукой на зрителя. Вот. И параллельно мы накладываем момент, где ты бьешь гладиатора. Особенно второй припев, где куплен, где у тебя уже будут монтажи именно с твоего батла. Экшена. Вот. А, то есть хотелось бы вот таких как бы энергичных каких-то жестов. А, и вот такой жест наискосок по диагонали верхнюю часть кадра. Ты можешь встать. И вот так вот как бы описываешь. Ну, да, вот так. Ты можешь встать. То есть как? Ну, вот так классно. Ты можешь встать. То есть поработать, чтобы наш клип состоял из таких классных, сочных жестов рок-звезды. Чтобы он обогатился. Потому что много очень такого просто таких шаблонов, таких как бы агрессивных из да, мрачного рока. Как бы. Ну, оно прикольно где-то местами, но чтобы весь клип не был вот таким. Вот пожелание такое для продолжения монтажа. Как бы, а, я надеюсь, что это будет записано и наш будет в августе смонтирован.